каштанчик. Бадюшка его пометил. Да, Бадюшка? Ну что у нас на канале? Количество подписчиков растет. И есть постоянные подписчики, которые пишут комментарии. Ну, мы для постоянных подписчиков будем публиковать персональные видео. Кто много оставляет комментариев, для тех персональное видео будет. Да, Бадюшок? Да. Эта погодка-то не меняется. Ветер задул, прям прохладненько стало. Бадюшляндия вот гуляет радостно и весело. Ну, как радостно и весело. Ну, как мне кажется, радостно и весело. Ну, а мы идем. Продолжаем прогулка. Маленький. 1,5 часа.